Здорово всем, ребят! Как делище? Так, нахожусь в Челябинске. Приехал сегодня с Екатеринбурга. Догрузил я эту точку в Екате, которую не успел вчера. Приехал, сейчас выгрузился. Время у нас 16:20. Лечу сейчас домой. Сейчас приеду домой, собираю вещи, беру покушать и гоним в Казань. Послезавтра утром надо быть в Казани. Так, время у нас без 25. Говорил уже. Сейчас заехал, заправился сразу. Бак полный. Кстати, видите, перестала лампочка гореть. Так, иногда моргнет и... Ну ладно, в рот ее компотно ногами. Так что едем. Сейчас собираюсь. Воды надо не забыть. Там, кстати, что говорят-то, сейчас, в группу вышел, посмотрел, там в горах у нас атас творится. Я хотел завтра утром ехать, ну, ладно, крепанемся, выехаем сегодня. Что-нибудь да пройдем, думаю, хотя бы куда-нибудь до Сима бы дойти, там до Аши, а завтра уже можно задним ходом, короче, работать будет. В пятницу к утру надо успеть. Кстати, в Екатеринбурге сегодня там такой снег шел, вообще капец. Ну, сыро, грязно, У меня машина, посмотрите, КамАЗ какой весь грязный. Вообще. Я-то думал, домой сейчас приеду, хотя бы кабинку помою. Ну, нафиг, лучше мы действительно, выехать за пасеком, чем потом, не успеть. Что-то тут у нас случилось на объездной. Скорая стоит. Сотрудники. Ох, ёпти, Логан. Вот он. Нихера он собрал Вольву. На обгон, наверное, пошел. Тут вот часто, обгоняют. Капец. Ребят, аккуратней будьте. Итак, ребят, выезжаем из дома. Все, помчали. Время у нас 18:20. Да, маленько я задержался. Ну, домой приехал, тут жена тоже с работы приехала. Пока мне тут на скоряк приготовила пожрать. Макароны с мясом сделала опять. Ладно, ничего. Так что летим, посмотрим, что нас ждет в горах. Нежданно-негаданно, с Сашкой встретились. Я, короче, по объездной шел еще, с ним созвонились. Он говорит, ты где? Я говорю, я по объездной вот иду. Я, говорит, тоже, ты где? Я говорю, я тут. Он говорит, я тут. И, короче, на пятерку как раз вместе выходим, Я с развязки, и он с развязки. Нежданно-негаданно так встретились. Едем, калякаем теперь. Так, ну все, мы с Сашкой разбежались, даже не останавливались. Так, все на телефоне, на рации, Ну, рация у меня, короче, тупит вообще что-то. Надо настраивать или антенну покупать. Короче, надо как-то за время выбрать, заскочить к колдунам. Пусть они вынесут вердикт, что же мне надо, чтобы она заработала нормально. Так, снежочек небольшой пролетает, в Европу, Азию поднимались, там метет. Сейчас посмотрим, что будет у нас дальше. Вот, в планах сегодня добраться до Аши и лечь спать. Время 20:22. Ну, ребят, не все так плохо, как в группе пишут, Там пишут вообще капец, пробки, все стоит. Вот Уренгой, Златоуст. Ну, есть небольшой накатик на дороге, но это все херня, вообще ни о чем. Нормально, КДМочки бегают, сыпят, красота. Я думаю, что правильно я все-таки сделал то, что я поехал сегодня. Потому что снежочек-то все равно мелкий дойдет. Так что лучше с небольшим запасом, зато завтра мы будем на расслабончике. Так, ну тут уже что-то у нас побольше, посерьезней.
начинается подсыпал. И асфальтик, видите, какой местами ледочек. Что-то мы вообще, бляха, перестали ехать, блин. Кто-то нас там держит, колейка вон насобиралась, охренеть какая. Сзади тоже, вон что там хвост тянется, конца и края не видно. И впереди, блин. Кто-то, походу, снег, что ли, увидел, напугался или что, или аварийка там у нас идет. Ладно, сейчас доедем, увидим. Что-то еду, жрать, что ли, охота, блин, непонятно. Непонятно. Надо, наверное, пожрать. Да, вон видно, аварийка у нас там идет какая-то, моргает. Ну, поломался, видно, человек. Ладно, что ж теперь, с кем не бывает. Потерпим. Обойдем потихонечку, обойдем. Вот аварийка. Один КамАЗ, другой КамАЗ тащит. Сломался. КДМочки. Пожалуйста, ребята, пожалуйста, давайте, добирайтесь, чинитесь, больше не ломайтесь. А мы дальше валим. Так, спускаемся бокал, но тут снежка, блин, побольше уже и присыпает. Там на вершине-то вообще аж эти, кто они, бровки, короче, снежные уже. КДМки гребут, и уже так нормально нагребено. Не знаю, на камеру, наверное, ни хера не видно, да? Уже вот накат такой, блин, получается на асфальте. Спускаемся тихонечко, блин. 60 вон. Впереди идущие тоже тормозят. Че, я думаю, наверное... Ладно, сейчас посмотрим, что дальше. Может быть, и на Кропачева встану. Главное, эти подъемы вот пройти. Уренгу прошли, бокал, слава богу, прошли. Сейчас Юрюзань. И уже можно будет встать. Посмотрим, едем. А у нас что-то чем дальше, тем хуже, блин, погода. Уже видите, какая хрень, блин, на дороге делается. Вай. Короче, я думаю, завтра тут будет задница. Прям вот так вот. Прогноз на завтра вообще такой нормальный. Снег. И вон, видите, что метет, прям метет. Все потихонечку, по чуть-чуть. Идем 50, 55. Все, не больше. В тормоз бах, АБС-ка тарахтит, лед. Так, ребят, остановился на Юрюзане помыть фары, а то все закидало, блин, грязью. Машина, как летит, машина вся чумазая, вся во льду. Он на отбойник уже тоже все накидывает, настывает. Ворота тоже все снегом закидывает. Ну тут снега меньше, там больше. Посмотрим, что дальше будет. Сейчас еще, кстати, щетку поменял на дворнике. Я тогда покупал 2 комплекта же. 4 штуки. Одна лежала у меня в запасе. Сейчас вот сюда новую поставим. Посмотрим, как она будет работать, как будет чистить. Если будет рисовать, значит надо будет покупать новые. О, смотрите, сколько их едет. Много. Ах, в шортах что-то зябко. Надо ехать. О, то я в шортах что-то. О, там же зима, блин, на улице. Ё-моё. О, в машине ништяк, тепло. Я тут еду, видите, семечки грызу. Блин, надо было кожурки высыпать. Целый контейнер уже. Так, ну. Что не брызгаешь? О, брызгает. Ну, маленько рисует вот
полоску оставляет. И вот тут вот парочку. Ладно, едем. А, кстати, ребят, сегодня в Екатеринбурге, короче, проснулся, загрузился, поехал, блин. На трассу выезжаю, смотрю на температуру, машина поднагрелась, автономочку выключаю, еду. Что-то холодно, блин. Печку хера холодным дует. Что за нахер? У меня уже паника, думаю. Все тут где-то у меня антифриз, короче, блин, выгнало. Вот, заезжаю на стоянку, короче, монтажку беру, кабину идти поднимать. Капот открываю, а у меня весь кондиционер, короче, все, блядь, в инии. А я ночью просыпался, по нужде, блин. А чё, в кабине темно, я тут по торпеде клац-клац, блин, по всем кнопкам, чтобы в свет-то, блин, попасть. И, короче, нажал кнопку кондиционера. И вот так вот я сегодня, блин, еду, блядь, с кондиционером. Что-то, думаю, печка не греет, холодно мне. А там капот открыл, ёкарный бабай, там все как в холодильнике просто. Иней, снег, блин, капец. Так что так вот я сегодня, блин, окарал. А у меня уже паника, там все просто капец. Все, ребят, захожу на стоянку перед Кропачево. Особого смысла ехать дальше я не вижу. Время 22:36. Нормально. 300 километров прошли. На завтра остается 700. Ну, главное, я говорю, прошли все эти основные подъемы. Впереди там Сим. Ну, это херня уже, я думаю. Это мы точно преодолеем. Тут, видите, снега нету. Кстати, видите, блин, все-таки лучше с этой щеткой. А те-то, видите, вообще вон как рисуют. Херь какая-то непонятная. Так, сейчас парканусь вот куда-нибудь сюда, наверное. Сходил я, рассчитался. И иду обратно, как раз охранник подходит. Показал, куда встать. Говорит, рядом с газелечкой. Что сейчас рядышком с ним встану. И нормально. Будем спать, отдыхать. Сейчас сделаю ролик быстренько. И, наверное, сегодня же залью, пока тут интернет есть на стоянке. Ну все, ребятки, встояли, блин. Зашторился уже. Все, красота. Никто меня не видит, никто меня не слышит. Буду отдыхать. Так что давайте, всем пока. Всем здоровья, не болейте. Удачи.